Витаю вас, братья и сестры. Радуюсь дуже, что есть покаяние, якого Алексей говорит мама. Пытаю, есть покаяние, яче не ма". Но покаяние ценят нас, это це дар Божий. Аминь. И слава Богу. Аминь. И знаете, сегодня, вы буду размовлять российское, бо моя украинская, так как у Азирова будет, знаете. Но будет всем смешно как бы. Много чего непонятно, поэтому перейду на российскую мову. И сегодня, ну, я думаю, не скажу, может, ничего кому-то нового, кто-то, может, это знает, но, как говорится, мирская пословица — повторение мать учения. Да? И прежде чем сказать, ну, начать читать Библию, Слово Божье, хочу вам рассказать одну притчу. Был один молодой человек, и у него был очень скверный характер. Он ругался, обижал людей, как бы, и отец дал ему мешок с гвоздями и говорит, сынок, когда ты будешь обижать какого-то человека или ругать его, просто бери и забивай гвоздь в дерево. Ну и в первый день сынок забил 40 гвоздей. Потом каждый день сынок начал стараться и забивать меньше гвоздей. И он понял, что легче ну, не наносить вреда окружающим людям, чем забивать, чем забивать гвозди. И пришел такой момент, что он не забил ни одного гвоздя за день. И он приходит и говорит отцу, слушай, папа, я ж не забил ну, ни одного гвоздя, ну, как бы я провел хороший день. Отец говорит: ну а теперь э, ты, э, когда, ну, не будешь, когда сможешь устоять против искушений своих, кого-то обидеть, э, бери и вытаскивай гвоздь. И вот он вытаскивал гвозди. И потом, когда не осталось ни одного гвоздя в дереве, Он подходит и говорит: Папа, смотри, не осталось ни одного гвоздя. И папа смотрит на дерево и говорит им, И говорит, сынок, видно, что ты здорово потрудился, и... но смотри, сколько дырок осталось в дереве. И знаете, оно никогда больше не будет таким, как оно было. И мораль это такова каждый день, каждый раз, когда ты обижаешь кого-то, После этого остаются шрамы. Ты можешь кому-то сказать что-то плохое, потом забрать свои слова назад, но шрамы останутся навсегда. И хотел читать сегодня с вами первое послание Петра, 3 глава, с 10 по 12 стих. Ну, много уже проповедовали на эти слова, как бы много есть проповедей. И проповедь я назвал основа счастливой жизни. И давайте прочитаем. Кто любит жизнь и хочет видеть добрые дни, то удерживай язык свой от зла и уста свои от лукавых речей. Уклоняйся от зла и делай добро, ищи мира и стремись к нему, потому что очи Господа обращены к праведным и уши его к молитве их, но лицо Господа против делающих зло, чтобы истребить их земли. И знаете, Благословенная и успешная жизнь у человека будет тогда, когда он будет следовать учениям Писания. И ну, здесь Петр вообще цитирует 33-й Псалом. То есть Давид это говорил, ну, псал псалмопевец это говорил, и то же самое ну, цитирует Петр. И знаете, Петр говорит это в преддверии кого, ну чего. Если ну, изучать книгу 1 Петра. Книга 1 Петра это ну, главная тема его, ее страдания. Она начинается, что верующим в рассеянии, то есть церковь в рассеянии и в преддверии страданий, но ну, это писалось перед началом ну, больших гонений, перед тем, как ну, объявили, христиан обвинили в поджоге Рима, и ну, в преддвериях этих страданий Петр говорит: вот живите вот так достойно, знаете. И здесь Петр цитирует три правила и одно обоснование, которое лежат в основе счастливой жизни. Это цели, к которым стоит нам стремиться. Каждый человек стремится к тому, чтобы его жизни была наполнена радостью, миром, благополучием, и апостол дает нам четкие основания для для этого, которые позволят видеть добрые дни, как мы читаем. Кто любит жизнь и хочет видеть добрые дни, то удерживай язык свой от зла и уста от лукавых речей. И это первый принцип, который следует, ну, делать. Это первый принцип это контролировать свою речь, контролируй свой язык. Наши слова могут быть как источником благословения, так и источником проклятий. Могут быть как радостью, так и источником разрушения. И в притчах 18, 20, 21 псалмопевец говорит такие слова. Ой, Соломон, прошу прощения, в притчах Соломон говорит такие слова: Смерть и жизнь во власти языка, и кто и любящие его вкусят от плодов Его. Язык это опасный инструмент. Об этом говорит Яков, 3 глава, 6 стих. И язык огонь, прекраса неправды. Язык в таком положении находится между членами нашими, что оскверняет все тело и воспламеняет круг жизни, будучи сам. Воспламеняем от гиены. И это первый орган, отражающий порочность нашего сердца. Содержание сердца контролируется не устами, а изнутри. Иисус говорит так, от избытка сердца говорят уста. И знаете, сегодня ну, можно задать каждый себе, может задать вопросы о том, контролирую ли я свой язык или он контролирует меня. Задумайтесь о том, как ваши слова влияют на вашу жизнь, отношения в семье с друзьями, коллегами, приносят ли они благословение или наоборот, приносят разочарование. И как с этим бороться нам? Давид просит помощи у Бога. 140-й псалом. С 3 по 4 стих Давид. 140 сороковой псалом Давид говорит с 3 стиха «Положи, положи Господи, охрану уст, устам моим и огради Двери уст моих, не дай уклониться сердцу моему к словам лукавым, для извинения для дел греховных вместе с людьми, делающими беззаконие, и да не вкучу я от сластей их. И это показывает нам, что ну, даже сильно, самые сильные и благочестивые люди, духовные люди, нуждаются в в Божьей помощи, чтобы укротить язык. Также в Якова, помните, то, что мы читали, но ну, перед этим Яков говорит, что ну, должен быть короче, что пусть управлять кораблем должен кто-то рулить. Ну, я езжу на автобусе, да, и автобус сам не едет. Ну, им надо управлять, он большой автобус. А я такой вроде маленький, и он как всегда говорит, я так боюсь, когда вы с папой садитесь вроде небольшие такие на такой огромный автобус, говорит, и управляешь им. Так и язык управляет в нашей жизни, знаете, такой маленький орган, и он управляет. И Давид просит э, помощи у Бога э, для контроля своих слов. Э, так же и вы просите, и мы можем просить помощи у Бога, чтобы контролировать свой язык. И, 100, и как царь Давид... Э, говорит ищите Бога, наполняйте свои сердца добрыми мыслями, словами Божьими. Это в 118 118 псалме 9-11 стих. Он говорит, как юноши содержать в чистоте путь свой, храни, хранить себя по слову твоему, не дай, не дай мне уклониться от заповедей твоих. В сердце моем я сокрыл слово твое, чтобы не грешить перед Тобой. Ведь то, что в сердце отражается в словах. И знаете, Иисус говорит в Лука 6:45: «Добрый человек из доброго сокровища сердца своего выносит доброе, а злой человек из злого сокровища сердца выносит злого, ибо от избытка сердца говорят уста». И ну, совет простой, да, ну, как это делать, это начать День с молитвы. Начать День с молитвы, прося у Бога управлять нашим языком, стать вот этим корчем, который рулит кораблем, да который. Ну, и прежде чем разговаривать с кем-то, и тоже, да, тоже надо молиться, тоже молиться и просить, чтобы наши слова были исполнены любви и мудрости. И несли не разрушение, а наоборот созидание. Ну, потому что иногда наши слова э, не совсем созидают. Недавно тоже была такая история, у мамы на день рождения были. И э, ну, кто знает, там э, мои отношения э, со старшего брата женой, с Викой, да, э, то ну, мы бывают как кошка с собакой, знаете. Ну, и мы, естественно, ну, я где-то я проиграл, ну, не должен был, знаете, не помолился, и просто дал слабину, как бы, и ну, и забил гвоздь в дерево. Забил гвоздь в дерево, да, но когда я писал проповедь эту, я, ну, Бог мне сказал, слушай, а ты как делаешь? Ну, я позвонил ей, извинился, как бы, она тоже извинилась, тоже говорит, я тоже, она говорила, мы поговорили, слава Богу, знаете, и а, несет ли... Созидания или разрушение нашей слова. И удерживать язык от лукавства — это не просто заповедь, но и возможность показать Божий характер через наше э, общение. Второй принцип, который я хотел, э, тут написан, еще одна достойная — это уклоняться от зла и делать добро. И это еще одна достойная цель для христианина — это посвятить свою жизнь добру. Зло окружает нас повсюду в мире, в мыслях, в словах, в поступках и даже в собственном сердце. Бог призывает нас не только удаляться от зла в намерениях сердца, да, но и делать и, ну, и в делах нашей жизни. И эта задача требует бдительности, духовного, духовной зрелости и помощи э, Святого Духа. И чтобы удаляться от зла, нам необходимо э, научиться в первую очередь распознавать его. В притчах э, говорится 14.12 «Идущий прямым путем боится Господа, но чьи пути кривы, тот пренебрегает им». И знаете, есть пути, которые кажутся человеку прямыми, которые кажутся, вот я пойду и сделаю, знаете, но путь их погибель. Путь их погибель. И иногда эти пути, это может маскироваться под, под нечто безобидное или даже доброе, ну как бы, как говорится, да, что дьявол принимает ангел, э, может принимать образ ангела света. Так ну и поступки, вроде кажется, мелочь, как бы, ну ничего страшного, но это не так. И знаете, Давид, когда согрешил с Сверцавией, да, э, ну, он думал, что ну, вроде э, ну, он не сразу осознал, он не сразу осознал своего греха. И ну, к чему это привело? Это привело к тому, что мало того, что он ну, согрешил с да, но еще и к убийству, к убийству Урии, да, преданного ему человека, который, ну, который чтил его и воевал за него, ну, как бы, и, и готов был жизнь отдать да, за него, ну, что впоследствии и Давид. Не... Давид не мог даже, ну, подумать и это, пока его не обличил Нафан, да, пока Нафан не пришел и не обличил его, он не осознавал свою вину до, до того времени. И избегать, что нужно делать? Это избегать источников искушения, лучше укрепляться от зла, если избегать ситуации, которая приводит к греху. Помните. Иосиф, да, в доме Патифара, когда Иосифа хотела совратить Патифара жена, да, что сделал Иосиф? Иосиф убежал, не думал о последствиях даже, он понимал, что это грех, и он убежал. И после этого последствия его привели в тюрьму, но это было благословение для него, да, потому что он ну, не согрешил, да, и чтобы уклоняться от зла нам нужно укрепляться духовно. Чем ближе мы к Богу, тем меньше нас привлекает зло. В Ефесянах 6.10.11 11 написаны такие слова. «Наконец, братья мои, укрепляйтесь Господом и могуществом силы Его, облекитесь во все оружие Божие, чтобы вам можно было стать против козни дьявольских. И ну, нам надо облекаться. И дальше он перечисляет, ну какие оружия, да, одеть многие благовестия, то есть, ну. Припая. Припоясаться истиной, да, ну, то есть, что нам поможет это? Нам поможет ну, Бог, Слово Божье поможет, ну, пребывание в Слове. И... Иисус в пустыне, как победил дьявола. Помните, когда дьявол его искушал? Иисус говорит, а написано, а написано. То есть Иисус победил дьявола Словом Божьим. Он не победил его своим словом, да, там, ну, хотя он и есть Бог, но, как бы, ну, он не надеялся на свои силы, он надеялся на Бога. Он понимал, что он нуждается в Боге. И... Знаете, что, ну, это уклоняйся от зла и делай добро тут. Еще нам нужно, чтобы меньше делать добра, нам нужно делать наоборот. Нам нужно делать, ну, чтобы не делать зло, нам нужно делать добро. Извините, оговорился. И нужно заменять зло добром. Удаление от зла – это не только избегание греха, но и активное Совершение добрых дел. В Галатах апостол Павел говорит, делая добро, да не унываем, ибо в свое время пожнем, если не ослабеем. И также и в Римлянах Он говорит в 12 главе 21 стих, не будьте побеждены злом, но побеждайте зло добром. Замените плохие привычки на хорошие. Вместо осуждения говорите слова благословения, вместо э, праздности молитесь, изучайте Писание, служите, то есть ну, будьте в церкви, как бы, радуйтесь церковью. Удаление от зла – это активный и постоянный процесс, и он требует осознания греха, избегания искушений и замены э, зла на добро, замены злых дел на добрые. Ну, как написано в Галатах, да, в тех же, э, плод духа, кто крал впредь не, пради, не кради. Ищите дальше третий принцип, о чем я хотела говорить, это ищите мира и стремитесь к Нему. И это не просто красивый призыв, но и жизненно важный принцип для нас, как для христианинов. В мире полное недопонимание, разногласий, конфликтов. Бог призывает нас быть миротворцами. И истинный мир начинается в нашем сердце. В Филиппийцах 4.7 апостол пишет такие слова. «И мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления во Христе Иисуса». Если мы имеем мир внутри себя, то нам будет невозможно... Распространять, ну, если у нас не будет мира в сердце, мы не сможем распространять, распространять его вокруг. И также нам необходимо стремиться к миру, где? Ну это в, нашей, в первую очередь в нашей семье. Это основа грамотных отношений ну, с окружающими нас людьми. И в Колоссянах 3.13 написано снисходя друг к другу и прощая взаим, взаимно, если кто на кого имеет жалобу, как Христос простил нас, так и вы прощайте. И в притче о блудном сыне отец проявил милосердие и любовь, восстановил мир в отношениях, мир в семье, то есть, ну, и... Быть миротворцем – это не только избегать конфликты, но и активно работать над их размышлением, стремиться к миру через примирение и восстановление разрушенных отношений. В колосянах 1.20 написано: и чтобы посредством его примирить с Собою, все умиротворив через Него кровью креста Его и земное и Небесное. Иисус примирил нас с Богом через крест, стал нашим э, преемником, и Он показал истину. Ну, э, как нужно быть миротворцем, да? И если э, есть разногласия, нам нужно первыми идти э, на примирение, не ожидая того, что э, это сделает другая сторона. Прав ты, не прав. Ну надо идти просто и примиряться. И надо быть готовым просить прощения. Ну, Мир – это дар Божий, но он также требует наших усилий. Быть миротворцем – это призвание каждого из нас, каждого христианина. Не всегда мир зависит только от нас, но, всегда, но мы все, всегда должны сделать все необходимое, чтобы быть в мире с окружающими и близкими нас людьми. И в Римлянах, 12 глава, 18 стих, апостол Павел говорит такие слова если возможно с вашей стороны будьте в мире со всеми людьми и четвертое о чем я хотел говорить это понимание Божьего всевидения написано что потому что очи Господа обращены к праведным и уши его к молитве но лицо Господа против делающих зло, чтобы истребить их с земли. И это наглядно закрепляет в нас реальность того, что должно побуждать нас жить жизнью, жизнью угодной Богу. И это значит, что Бог праведен и не потерпит греха. Апостол Петр ободряет нас стойко переносить трудности и оставаться верным Богом. Он говорит о величии Божьего попечения, о тех, кто стремится к жизни, жить правильно, и в то же время предупреждает о последствиях для тех, кто поступает вопреки Его истине, вопреки Его воле. И нужно жить с пониманием Божьего присутствия. Бог наблюдает за своими детьми, и Его присутствие гарантирует нам, что мы никогда не останемся одни. Помните, в Исаии написано, что даже если мать оставит, я не оставлю. И он видит каждого из нас. Он знает каждого из нас. Его взгляд — это не просто наблюдение, но это проявление любви и заботы. И Бог не только видит нас, Он еще и слышит. Написано, что уши Господа к молитве праведника. Молитва — это средство общения с Богом, которое дает нам возможность открывать перед Ним свои нужды, свои желания. В Иоанна 15.7 написаны такие слова. Иисус говорит, «Если прибудете во Мне, и слова Мои прибудут в вас, то чего не пожелаете, просите, и будет вам». Бог обещает отвечать на молитву для тех, кто пребывает в Нем. Это не значит, что Бог нам будет давать ну, все, что, все, что мы пожелаем, да? Но это значит то, что Он будет давать нам все то, что будет нам на благо. И нам нужно жить так, чтобы наши сердца были открыты для общения с Богом, для молитвы с Богом. И дальше Петр нам показывает обратную сторону, видали, да? И он говорит, но... Лицо Господа против делающих зло, чтобы истребить их с земли. И это значит, что Бог праведен, как я говорил, и не потерпит греха. И об этом говорит апостол Павел в римлянах 1.18. И пооткрывается гнев Божий с неба на всякое нечестие и неправду людей, подавляющих истину неправдой грех неправда. Грех всегда э, приводит э, к разрушению, а Бог, а Бог справедлив в своем суде. И Бог видит нас, слышит наши молитвы и поддерживает нас в трудностях. Но в то же время это предупреждение, э, для, что грех не может быть скрыт от него. Бог, Он всевидящий, Он везде, Он вездесущий. И Счастливые и добрые дни ⁇ это результат послушания Божьих принципам. Они не зависят только от внешних обстоятельств, но они зависят от нашего хождения перед Богом. И сегодня ну, мы говорили про четыре принципа, которые ну, нам нужно да, стараться исполнять. Это первое ⁇ это контролировать свой язык. Второе ⁇ уклоняться от зла и делать добро. И третий ⁇ искать мира и стремиться к нему. И четвертый принцип ⁇ жить с пониманием, что Бог все видит. И если вы примирились с Богом, будьте уверены, что Бог вас э, слышит, видит, э, слышит ваши молитвы и благословит вашу верность. Но если вы не примирились еще с Богом, то... Сегодня есть время, сегодня и будет и в конце призыв, и, ну, есть время сейчас подумать, как бы, и если вы не примирились с Богом, то Библия нам говорит лицо Господа против делающих зло, чтобы истребить их с земли. И поэтому, если у кого есть желание, ну, помолиться, то будет возможность такая Хотел помолиться с вами, у кого есть желание, помолитесь. И... Бог Святой, склоняемся перед тобой в этот час и благодарим тебя за любовь и милость, которую ты явил к нам, Господь. И помоги, Господь, нам... Вот ставить правильные цены и исполнять, контролировать свой язык, уклоняться от добра, от зла, делать добро, искать мира, стремиться к Нему, Господь. Потому что Ты все видишь, Ты над нами, Господь, и Ты благословляешь, Господь. И слава Тебе, мой Бог, благослови нас, Отец и Дух Святой. Аминь.